На заостренных частях заряженного металлического проводника имеется высокая плотность зарядов и большая напряженность электрического поля вблизи них. При заряжании такого тела от электрофорной машины с острия стекают заряды, возникает так называемый электрический ветер, и на это колесо, которое называется колесом Франклина, действуют реактивные силы, которые возникают при отталкивании отрицательных ионов, имеющихся в воздухе, от заряженных частей проводника. Колесо начинает вращаться. Возникновение электрического ветра около заряженного острия можно продемонстрировать и при помощи пламени свечки, помещенной вблизи этого острия. Когда мы острие заряжаем, заряд начинает с него стекать, образуется электрический ветер, он отклоняет пламя свечи от вертикального положения в сторону.